Последний звонок. Главный герой Алексей работает звукорежиссером. Он не мог поверить, что звук может убивать. Его жизнь состояла из шумов, музыки, ритмов. Однажды ночью зазвонил его старый телефон, тот, который он давно не использовал. Он ответил. Сначала шипение, потом чей-то голос. «Ты слышишь? Это тишина. Она растет». Алексей бросил трубку. Наутро соседей снизу нашли мертвыми, с руками на ушах.